Всім привіт! Мене звати Аня Грис і я офіційний блогер Євробачення. І у цьому випуску я би хотіла познайомити вас трошки ближче з основними учасниками гурту Аторвайт. Тож давайте знайомитись! Я с Белгороднестровской Профессия? Я учился на учителя музыки в Белгороднестровском училище. Но не доучился. Было 4 года, я учился 2. По образованию музыкант, по образованию повар. земной техник. Ты не братишь. Не, Честно. Жатать играет наверное, лет 25 вообще сложности. У -у -у. Ну, очень давно. Музыканты мне позвонили, сказали, не хочу ли я с ними поиграть. Да все просто было. У меня был драм кавер на ютюбе. И Женя мне просто написал ВКонтакте, Говорит, я посмотрел твой кавер, э, очень прикольно играешь, нам нужен барабанчик, не хочешь попробовать? Кастинг большой. Ну, я записал видео, видео, видео в интернет, кавер. Ага. На группу оторвать кавер записал, ага. выклал в интернет. Да, там дали мне то ли три или четыре песни, чтобы выучить. Я выучил в итоге 12. Пришел на репетицию, все сыграли. И через два или три дня был первый концерт. Какие концерты тебе больше запомнятся? Да все, на самом деле, клевые концерты. Не знаю, но, пожалуй, Польша, наверное, там очень клевые были фестивали, да. Там очень хорошие сцены, там очень хороший вид, персонал работает. в парк Одессе, О, на Черноморце, да. Ага, то Это очень была очень огромная очень сцена, очень просто нереальная, и как-то так, да. Кто придумал назвать Торвальд? Это была кукла под названием Торвальд, клоун. Его нашли в Харькове на одном да. из наших концертов. И, собственно, мы сидели думали, было масса вариантов. Торвальд фигурировал в каждом из них, там варианты. О Торвальд была, ну, мистер Торвальд, ну какие-то версии какие другие. Вы сваритесь? Конечно. По каким приводам? По абсолютно по всем. Угу. Мы ругаемся не потому что мы не любим друг друга, а потому что мы хотим сделать самый лучший результат. Угу. Поэтому если у кого-то есть какие-то правки, мы стараемся не молчать, всегда предлагаем. Как работает механизм? Это Как футбольная команда, только нас пятеро угу. совершенно зрелых людей, которые каким-то чудным образом работают вместе. Угу. У них есть общая цель, у них есть общие интересы, при этом у каждого интерес свой. Кто-то хочет хорошо играть на барманах, кто-то хочет, чтобы его лицо было там на обложке всех журналов. Ну, все эти люди собираются mm -hmm. и делают вообще дело. Естественно, каждый идет компромисс, но результат вот то, что мы делаем. В 15 я только взял первый раз руки гитаре, то я понял, что это моя страсть, и я хочу заниматься музыкой. Первую я играл классические произведения на гитаре. Вот. Ну а потом уже, когда пошло все остальное, когда уже пальцы начали <свес> <посвеское> хорошо работать, конечно, есть кумиры клевые, там это Металика, Рэйчик и Машин, которые ты снимаешь постоянно, снимаешь басовые партии, слушаешь, играешь. У нас очень интересная коллаборация с Жекой прежде всего, потому что большую часть музыкального материала, в принципе, пишем мы. И ну, в основном я пишу музыку. Mm -hmm. Большая часть музыки начинается с моих идей. С определенных. Женя там напевает мелодии, делает Ну, Он в принципе регулирует весь творческий процесс. Mm -hmm. Что такое группа, как группа выглядит. Например, я всецело доверяю этому человеку, как мы должны выглядеть. Mm -hmm. Если это не дизайнер Макс Камашня, который сейчас с нами работает, то это Женя, который знает всегда, как это должно быть. И в принципе он... Угадывает всегда на 100%.